Всем привет, с вами опять я, Хабула-Бабула. Это 11-й выпуск. Ну, мне больше нечего сказать, так что поехали. Скажешь, когда снимать? Я слышу. Снимаешь? Эй, мои подданные, ты где? Эй! Снимаешь? Да. Долго тебя ждать, а? Долго? Ну-ка, немедленно иди сюда. Бегу, я бегу уже, бегу. Все. Снимаю. О, ты глупая свинья, ты с моего лица. Снимаю. Долго тебя вот надо вот ждать, почему ты не рядом? Ну-ка, еще упал мне на лицо прямо. Глупое животное. Покажи, что плохо. Не обижай маленькую свинюшку!